привет, дорогие друзья! Мы приветствуем вас на телеканале Якутия-24. Сегодня наша съемочная группа отправилась в Покровск, чтобы посетить уникальную ферму. Здесь не разводят крупнорогатый скот или домашнюю птицу. Здесь занимаются клеточным звероводством или разведением пушных зверьков в неволе. Ни для кого не секрет, что Якутия всегда славилась своей пушниной, своим мягким золотом. Сегодня Покровская звероферма является самым большим звероводческим хозяйством Якутии, основной целью которого является увеличение производства высококачественной пушной продукции. И мы вам обязательно об этом расскажем, а главное, мы вам покажем. Но обо всем по порядку. Спасибо большое, что пригласили нас в гости. Я бы хотела немножечко познакомиться. Вообще, здесь, конечно, большая территория, да, но история ведь она у вас не первый год, да. Вот как давно появилась эта звероферма и сколько лет вы руководите этой организацией? Звероферма здесь появилась в 1943 году. Сначала ферму построили, потом уже сам поселок появился после этого. А мы с этого 2017 года тут занимаемся. И до этого несколько раз менялся форма собственности, там кооператив, ГУП, ООО. Сейчас уже зверохозяйство Покровск. Зверохозяйство Покровск. На сегодняшний день какова площадь этой фермы? Потому что мне визуально кажется, что она какая-то, знаете, бесконечная. Тут раньше было 5 бригад в советское время. 5-я, 4-я, 3-я, 2-я, 1-я. Сейчас задействовано только 3 бригады. 1-я, 2-я чуть-чуть и 3-я. Сегодня здесь содержатся такие звери, как соболь, да? Вы занимаетесь разведением соболя, еще кого? Лисы? Лиса и писец. И писец, да? Давайте обо всем по порядку пройдем, посмотрим, потому что, многие, наверное, думают, что подобные, животные вообще должны находиться в лесу, правильно? И условия у них должны быть именно теми самыми, которые им положены. Что касается здесь, какие условия вы создаете для них? У нас соболь появился в 2019 году. Первый соболь. Привезли с Иркутской области. Потом в 2020 году привезли с Татарстана, и в этом году тоже привезли с Татарстана. 3 раза привозили. Но только это начальный этап, потому что соболь, он живет долго, 20 лет, но у него плодоношение начинается с 3 лет. То есть они должны здесь пробыть до 3 лет, да? Да, они в Иркутской области нам продали, конечно, половину взрослых, половину щенков. В прошлом году тоже так же половину, в этом году тоже более таких взрослых. По идее, вообще продаются щенков 6-месячных, все зверохозяйства. Нам повезло, мы договорились, чтобы они чуть-чуть давали. В прошлом году, например, взяли уже 3-годовалых, уже покрытых. Давайте посмотрим, можно же туда зайти, я думаю. Вообще, оказывается, дорогие телезрители, у них своя атмосфера, своя аура, и они стрессуют, оказывается. То есть просто так незнакомым людям туда лучше не заходить, да? Нет, соболь, он такой харизматичное животное, он стрессонеустойчивый. А как проявляется у него этот стресс? Что он делает? Он чужой запах или шум большой, он начинает крутиться по выгулу и начинает трястись, и может, эпилепсия может быть, и даже разрыв сердца. Да вы что? То есть нужен обязательно только один человек, который следит за именно... Да, если даже меняем звероводов, они сначала стрессуют и не кушают. Если зверь не кушает, то он может погибнуть из-за холода. Поэтому, если мы уже поставили человека и стараемся его не менять. То есть лишний раз стрессовой ситуации не создаете, да? Да. И видите, тут расположение не очень хорошее, потому что постоянно может ходить трактора туда-сюда. Поэтому мы еще в этом году тут засыпку делали. И там в этих шедах молодые щенки умирали. Со стресса. Да вы что? То есть они разрыв сердца. Разрыв сердца у них происходит. Вот так да? То есть эти домики называются
Нет, это вообще вот строение, это Да. шеды, да, это скандинавское слово. Мгм. Вообще звероводство пришло как бы со Скандинавии, с этого, с Америки. И это, вот эти строения называется сарай как шеды. Мгм. Ну, то есть по-русски говоря, как Ну, строение. строение, да? Так, хорошо, давайте посмотрим все-таки, в каких условиях живет, да, соболь, из чего Ну, состоит его... соболь, он вообще к семейству куних относится. И ему надо спрятаться, да, Ага. по своей природе. И они вообще ночные животные по природе. То есть бодрствует ночью они, Ночью, да, они хищники, они всеядны, все, что попадется, все съедает. Ну, и мышей, и белок, и там и ягоды. И поэтому мышка-то ночью выходит на этот, ну, как бы гулять там, Да-да-да. да, и пропитание. И в это время они тоже охотятся. А днем они в основном спят. Вот именно для этого мы соорудили вот так вот такие вот домики называемые. А это выгульная сетка, а это домик. Он должен его, ну, поспать и согреться, и как бы днем. Здесь в домиках. В домиках, да. Сейчас откроем, посмотрим тут. У нас зимы, сами знаете, очень холодные. Да. Очень холодные. И, соответственно, надо их утеплять. Видите, да? Вот он. Они вот боятся нас и стрессуют. И мы утепляем им соломами обычно. Но из-за того, что солом нету, вот сено положили. Хорошо, вот, но, конечно, у подобного зверя самое Видите, вот главное... начинают крутиться. нервничают, да? То есть у подобных зверьков же самое главное это качество, да, меха. Что, меха? Да. Нет, здесь вообще- рацион влияет? Нет, по меху я как не зоотехник, но Да. как зоотехнические работы должны проводить. Мгм. Это генетика и еда. Еда. Вот Это вопрос, что кушают соболи, чем питаются? По идее, соболь и лиса, они раздельно должны Да. питаться, но у нас кухни нет такой, ну, такого роскоши. И, ну, я с нескольких бывал в этих российских звероферм, они никто не разделяет на этих. Разделяет, у кого есть норки и соболь, они различают. А если вот соболь и лиса, Ага. они особо не различают. И у нас кухня одинаковая. Мгм. И рацион такой, ну, по временам разный. Ага. Летние есть, зимние, осенние, ну, перед гоном тоже разные. Ну, Мгм. рацион очень там длинный. Обычно идет белки, жиры, углеводы. Мгм. Белки у нас идут рыба, мясо, например, там забойных пунктов кровь берем, там отходы всякие, Мгм. там кишки. И, ну, вот где российские фермы, Ага. они в основном работают с птицефабриками. То есть оттуда, да, Оттуда получают там отходы, берут да, и так отходы, далее? вот кишки всякие. Ну, А наши соболя пока питаются тем, чем можете, да? кормить? нет, Вас но тут- мы рыбные отходы берем с Приморья Мгм. и куриные отходы с этого берем. А зимой у них особенность в том, что надо корм давать чуть-чуть. Если много дать, она стынет, и она не сможет грызть его. Замерзает, да? Замерзает быстро. То есть вставает. это такое жижа, да, такая, как кашица? Ну, мы говорим, ну, как кашица, Да, да. как кашица, да? Да, там идет все. Ну, там есть углеводы, белки, жиры, все это. Ну, то есть они постоянно находятся вот в своих домиках и в клетках, да? То есть выпускать их так на волю, чтобы они бегали, это... Да нет, Потом не конечно. поймаем. Не поймаете, да? Но Ну, а вообще- соболь он дорогой, Да, да, самый, да. и сами Да. понимаете. А вообще, допустим, насколько вообще агрессивны эти животные? Допустим, могут укусить Кусаться, там, да? да, Укусят, кусать, да, да. обязательно могут, Да. да? То есть лишний раз палец сюда в клетку не Это опустишь. нежелательно. Нежелательно, да? Нынче посмотрим, гон как провели. Максим Ну, Эдуардович, а сколько сейчас их штук-то здесь? У нас было на начало года 500 голов. Ага. Ну, там еще отошли, зимой там у нас проблемы были. И мы привезли в этом году 400. Ну, где-то Около
около 900. Ну, Да. не дойдет еще, Ну, наверное. Почти 1000, да? И вот вы сказали, что на 3-й год, да, они могут уже размножаться, Пойти, да? нет, они на 3-м году уже созревают Да. к этому, Мгм. к гону, Ага. и потом с ними мы работаем. Переносим самцов, там уже они, процесс гона идет, Мгм. после этого происходит 9 месяцев. Они носят плод 9 месяцев. Как люди. как прям, люди, да? да. То есть, в точности как люди. А забой на какой возраст, в каком? Значит, в каком возрасте забой-то производится? Это Ну вот, по по- количеству, по размеру или как? Вот покрыли в этом году, например, в июне, да? Ага. На следующем год она родила в апреле, наверное, ну, Да. 2-3 щенков. Ага. В апреле родила, мы их в это время, где-то в октябре, ноябре забиваем. То есть один раз она только может, да? Да, Дать потомство, да. и потом сразу забиваете уже. Да. Нет, это щенков. А, Щенков. Вот это основное стадо, мы их должны же постоянно Да. содерживать. да. Основное племя. Вот так вот, да? Ну что, дорогие друзья, мы сейчас переместимся на другую локацию. Пойдем посмотрим, как живут лисы. Лисы, да. Итак, мы с Максимом Эдуардовичем пришли посмотреть, как проживают на звероферме в Покровске лисы. Вот расскажите немножко про то, сколько здесь лис живет и чем отличается их проживание от тех самых соблей. Лис, вообще основное стадо у нас 1500 голов. Это самцы 300, а самки 1200. А щенков мы в этом году получили 3600 где-то. Ну, там, Ой, сколько. много так, да? Но это считается немного. Это считается немного. Немного, потому что показатели должны быть на одну самку Это щенки 4 и больше. или Вот это бракованные щенки самки? сидят, да. В 18-м вообще лиса отличается тем, что серебристо-черная лиса в советское время, ну, такой тип у них остался, да. Мгм. Вот это наши советские лисы сидят. Какой возраст вот этих? Это 6-месячный. Это щенки маленькие щенки совсем. все, да. Вот это вы говорите бракованные, да, есть такая терминология. А что значит бракованная самка? Что это такое? Ну, бракованная самка, это она не выходила, да, родила там, например, 8 щенков, Ага. и всех там оставила одного только. Или двоих только оставила. То есть такое случается, что они сами убивают свое Да, потомство? да. И здесь... Или пустуют там. Ну, пустуют мы забиваем еще раньше. Ага. И, вот такого плана. Каждый год мы осенью делаем баникировку, и по записям смотрим, и выходит. Это, Выходит, то есть... вот это, да? Молодежь. Это молодежь. Вот молодежь. Ну, они одинаковые почти. Вы визуально я бы не различила, да, где большая особь, и где молодежь. Ну, у молодежи, да, мех такой мягкий, не грубоватый и светлый. А у Светлый. старых он такой потемнее, да, считается. Вот смотрите. Ага. И как его, ну и погрубее. А что касаемо вот их, значит, здесь расположения, да, мы видим, что у них практически отсутствуют, да, стенки, то есть они живут в этих условиях, у них должно Да. все проветриваться, света много, да? Нет, разница от соболиных у них открытая, да, здесь. Потому что соболь, если убежит, то лучше поймать в закрытом помещении, да. А лиса, она большая, да, она не бегает, как соболь там поверху, а можно поймать по территории. Территория закрытая, поэтому... Да. Вот мы видим ту самую кашицу, да, Да. которым питаются. Ну там лисы и все соболи. рационно рассчитаны, да? Да. Там все есть, и жиры, белки, и углеводы. Как часто кормите их? Один раз в день. Один раз в день, да? Да. А летом чтобы вышло размер, 2 раза кормим где-то. А сейчас уже зимой 1 раз. Ага. Максим Эдуардович, подскажите, пожалуйста, а насколько ценен этот мех, который вот именно выращивается на нашей звероферме? Потому что мы же понимаем, что такие объемы, они не только ведь для местных жителей, для местных, допустим, цехов, да, мы все-таки ее экспортируем куда-то, правильно?
по рынку сложившейся ситуации хочу сказать, что длинный мех считается, вот длинный мех относится писец, лиса. По рынку сказать, что падает цена. И за счет этого все зверофермы избавились от длинного меха, оставили только норку. Норку востребована считается. И за счет этого все равно у нас спрос на мех остается, да, на длинный, и предложение уменьшается. Соответственно, вот по России сейчас находится 5 звероферм, которые содержат лис. Только 5. Из них мы в этой пятерке находимся. Соответственно, на длинный мех, ну, как бы на будущее говорят, что она будет спрос, потому что их сокращение идет. А средний возраст вот для лис это сколько лет? 8 лет. 8 лет, да? Да. То есть если соболь 20 лет живет, то здесь 8 лет, 8 лет. да? Вот скандинавские породы, чем отличаются? Тем, что у них более ярко выражена серебристость. Вообще по ГОСТу группа серебристости на 5 групп отличается. На 4, на 5. Ну, это по ГОСТу. Сейчас уже никто этого не сортирует. Но вот скандинавская порода отличается тем, что у них по размеру выходит много, да? Ну, побольше. И чем больше мех, соответственно, и чем она дороже. И у него более такой густой мех. Она вообще отличается, если вот сравнить мех советский, да, который раньше у нас был, и скандинавский, вообще отлично другая. Совершенно, да? Другая. Разница велика, да? велика. У них вот селекция очень хорошо пошла, вот, ну, скандинавский. Но и минус в том, что у них гон происходит не естественным путем, а искусственно. Забирается ну, как бы семя у самца и дается на самку. То есть они за этим надо тоже следить? Но это тоже, надо да? обучаться, это делать. И у них выход щенков маленький. Маленький. Да. До скольки примерно щенков? Ну, если у нас до 8, до 9, да, может быть, а у них самый максимальный, ну, до 5 там может быть. До 5. Да. Итак, дорогие друзья, осталось проверить и посмотреть, как же живут песцы на звероферме в Покровске. Мы видим здесь рядом с нами красивых таких белых, серых, даже не знаю, как правильно, Голубые. да? Голубые песцы. Давайте поговорим немножко о их содержании. В чем специфика ухода за ними, да? И насколько они привередливы. Ну, песцы содержатся как в таких же условиях, как лиса. Ну, ничем не отличается. Но отличие в том, что они выход щенков очень много дают. Очень много, это сколько? Это 18, 19, самый большой. И они не привередливы в еде. То есть поменьше, да, им надо? Нет, наоборот больше, но на качество еды они как бы не очень чувствительны, как лиса или соболь. Если вот соболь и лиса ну, как бы не хотят кушать, да, то, что вот, ну, не очень качественная еда, а писец все сожрет. Все ест. Все есть. То есть соболь и лиса, они еще могут, да, отказаться от пищи? Отказываться, Да вы да, что, то есть не постоянно. подошло по вкусу, да, или как? Да. Если мы даже меняем рацион, и вот этот день тоже перестает кушать. Вот белый в писец. цене какой? Вот белоснежный писец или вот голубой? Вот парадокс, да? Всегда писец, она дешевле была, чем лиса. А в этом году мне вот уже на рынке уже, ну, как бы мониторим, да? А из-за того, что их мало, она дороже стала, чем лиса. Ну, это законы рынка, что ничего не сделаешь. Я вот удивлен, конечно. А вот этой особи сколько лет? Вот это считается щенок или это Это уже щенок. взрослый? Это Эти щенок. щенки. Это еще щенки. Средний возраст такой же, как у лисы, да, у них? Да, они живут как лиса. Но потомство дают большое, да? Да, они потомство очень много дают, очень много жрут. Ну, как бы они не привередливы. И поэтому вот этих песцов, да, в советское время очень много держали на северах у нас. Потому что удобно и выгодно, да? Удобно и выгодно. И видите, мех очень красивый. Но мех вот такой пышный, да, пушистый. Сейчас не востребовано, потому что очень тепло везде. Это у нас может холодно, а в Москве там или где-то там. Не актуально, Китае. да, уже Не такой мех? актуально. Это Ну, для раньше у нас было, красоты, да? Да, песцовые
были шапки, да, песовые воротники, песо. было очень круто, да, даже вот я помню, в моем детстве у бабушки, у мамы, у всех был тот самый песовый воротник просто на пальто, да, Да, да. как показатель какого-то такого, знаете, статуса и Да. достояния, да. Максим Эдуардович, давайте немножко поговорим о вашем коллективе, да, мне кажется, вот рядом с нами сегодня ходил ваш сотрудник рядышком, да, действительно, это люди, которые, наверное, уже живут, да, вот этими зверьками и знают их, наверное, каждого, ну, не сказать как в лицо, да, но по мордочке узнают. Конечно, да? все узнает. Ну, коллектив у нас такой, ну, как скажем, великовозрастной, да. Мгм. Они все советской закалки люди. И, ну, как бы средний возраст где-то 50 у нас. Ага. И они, конечно, очень любят своих зверей. Мгм. Они знают их повадки, какой зверь у них, какого характера. Есть вообще ручные, да. Вот, например, соболь у нас есть ручной, который приходит и там на плечи там или там Да вы что, то есть уходит. даже такое, да, Да, бывает? целую. И, ну, специально иногда вот любимчиков там приручают, почти ручные становятся. И лисы, и песцы. И даже вот соболь, вот, я даже удивился, соболь, он такой агрессивный животный. Да, да, да. И даже он, так скажем, можно приручить. Максим Эдуардович, а вот все-таки ваше личное мнение. Мы не первый раз посещаем фермы, да, благодаря нашему проекту, да, и все-таки это дикие животные, да, но сейчас же очень популярно, типа, приобрести такое животное, и, знаете, Экзотический. это считается, да, как экзотика, и люди не боятся содержать их в домашних условиях, то есть в той же квартире или в каком-нибудь вольере. Это все-таки правильно для подобных зверей? Или им нужна свобода, им нужен воздух, им нужны вот эти вот условия климатические? Ну, это как бы... Как люди на это смотрят, да, какие у них предпочтения, потому что это не собака, да, которая там, это животное, которое приблизилось к человеку недавно, да, там, за 100 лет. А собака уже тысячелетия, и за счет этого селекции остались те, которые приручены. И надо пройти 1000 лет, чтобы вот эти животные, как собаки, стали. Они полудикие, да, вот если вот даже наших взять, они не дикие, но они знают человека. А вот с леса взять, да, они вообще никогда не будут, ну, контактировать с человеком. Потому что дикий инстинкт у них все равно есть, даже у этих животных. И, ну, для содержания дома это, если ты не жалко своего дома, то можешь как бы их содержать, да, но и мужчине, и хозяину, и для животных это однозначно, потому Ну, что... а вообще приручить их невозможно практически. Можно, но как бы сейчас уже закон вышел, что лиса, писец, соболь не относятся к домашним животным. Да, все, то есть это законом запрещено. Да, законом как бы можно запрещено уже, например. Но я вот много вижу вот социальных сетей, там очень много прирученных песцов, лис, Да. соболей. И танцуют, и поют практически они уже, Ну, да? Могут как будто бы. Там квартира вообще ни о чем уж. Разнесут, да? Ну, а вообще, как бы, ваша ферма, она на уровне вот Российской Федерации, она знаменита, то есть она ценится? Ну, мы когда вот в 2019 году поступили в Ассоциацию звероводов России, мы каждый год к ним ездим, конференции проводят, приглашают нас, и, ну, как бы более значимы. Они интересуются как нашим хозяйством. И мы интересны, и они нам интересны, потому что мы племя берем у них, да. Мы можем интересны быть в том плане, что если вот соболя у нас приживутся, да, у них более такой генетический код будет, да, что устойчивы к болезни, там, к холоду, и там по структуре меха. И есть такое понятие, что хотят, сейчас вот уже пошло такая тенденция, что весь клеточный соболь, он черный. Видите, да, черный. Да.
А в природе он все как раз 7 цветов у него есть, с 7 до 1. Да, но в цене, по-моему, тот самый, когда он темный и с такой сединой, да? Да, седина есть такое понятие. А ее искусственно можно как-то, знаете, ну, вы практикуете такое, что, ну, я не знаю, там, добавить какое-то питание, либо какие-нибудь витамины, Нет, и меняется окрас от, или нет? от питания ничего не зависит, от генетики. Вот мы, например, хотим практиковать, и, поймать дикого соболя, да, Да. более светлого, и привить нашим клеточным, и более спокойную взять щенков, уже полукровок, но окрас уже будет другой, более светлый. И вот на этот генофонд, на этот животное будет спрос на на других зверофермах. У них нет возможностей таких, потому что рядом у них нету соболей, так скажем. Мы от всего сердца благодарим вас за то, что разрешили посетить его, потому что мы все-таки не забываем о том, что мы приносим дискомфорт животным, да. Но спасибо и желаем вам удачи, и, конечно, пускай популяция только растет и растет. Это вам спасибо, что вы освещаете нас, что показываете, что у нас мы есть, мы работаем. Конечно, очень тяжело, но поддержка есть со стороны министерства, и мы работаем, соответственно. Мы тоже, план есть у нас на 5 лет, и мы хотим расширяться. Для этого есть все перспективы, и все надежда на то, что будут у нас изменения по экономике и по рынку. И думаем, что все будет хорошо. Будущее у Покровской зверофермы есть. Да.